Там, где шумел сосновый бор, где был когда-то лес дремучий, стоит наш Троицкий собор. В сиянии золота могучий он освящен во имя Бога, во имя Троицы Святой. Доступна всем к нему дорога, богат для всех он добротой. Молитвенно смиренным духом он освящен на все века, своим благим и чутким слухом внимает вздохом бедняка. В собор, в священную ограду стремятся люди в наши дни, в нем получают все отраду и славят Троицу они. Сам преподобный принимает, дарит всем мир и благодать, благим прошением внимает, как нежно любящая мать.